Мы едем втроем, я, Паша и Куба. Приедем в Казань. Вот так вот, Куб, на выставке постоишь и заберем первое место. А мы едем, друзья, мы едем. So, what's up? What's up? Nah, I didn't. Yeah, whatever. So, brother, where your phone's at? Приветствую всех друзей, подписчиков канала «Ламстав Вет», Стаф и Куба, друзья. Мы в Казани, отдохнули в гостинице, вот прям здесь гостиница. За нами находится Казанский Кремль, Красная площадь. Вот. Мы отправляемся, друзья, на выставку, нас уже там ожидают. Скоро будет выступление, но мы как раз успеем приехать к выставке. Поэтому пожелайте нам большой удачи. Мы поехали за призами, забирать первые места, друзья. Все, мы полностью в боевой готовности. Куба! Сюда. А вот и наша красотка. Да, да, вот она. Девчонка. Да, мы сейчас с ней поедем, будем все делать. Всех выигрывать, так? Она, чтобы не замерзла, надо ее быстрее в машину посадить. Потому что она у нас игруля еще, маленькая игруля. 11-месячная, да. Да, да, но скоро уже будет год. Да, девчонки? Все, друзья, мы, в общем, отправляемся. Отправляемся на приключения, друзья. У нас ожидают большие дела сегодня. Все, друг Куба, поехали в машину. Пойдем. Пошли. Получили, в общем, как типа справку, так скажем. Вот. И сейчас будем получать уже номера. Папа, мама у Кубы. Кстати, если что, на секундочку. Вот так вот. Так что все, мы прошли, осталось получить номер. Ну и готовиться к выходу в ринг. У нас надо посмотреть, не помню, какой ринг первый. Но в 10:50. Сейчас 10:10. Через 40 минут. Да, через 40 минут у нас выход. Поэтому успеть бы получить номер. Она нам одна на двух вызовах по одной, а на одной две. Торговый клуб? Да. Thank you.
Две красотки, да? Красотки. Она молодая еще, да? Еще года нет. Нет года. Вот. Красивая. Мать, умница, умница, девочка. Хорошо. Стой. Молодец. Стой. Ай, хорошо. Хорошо, девочка. Хорошо. Молодец. Умница. Хорошо. Красота. Молодец. Хорошо. Умница, девочка, умница. Хорошо. Хорошо. Молодец. Хорошо. Молодчина. Умница. Хорошо. Хорошо. Все, молодец. Умница. Все, все. Скоро наш выход, друзья. Очень скоро. Все. Reporting live from the devil's palace. Breakfast had two titties, two blunts, and a turkey bacon sandwich. Two seasoned eggs and grape jelly. My hoes, they ready. Pop that pussy, then peeled off in my Pontiac on Pirelli's 82 edition. Spotless Bonnie squatting on sixes. Rather be counting stacks than stuck in the county washing the dishes or washing drawers in the pen. Got two zones to soften some in. I had to go pay the correct correctional officer to walk them in. Bail money on deck, come at my neck. Bless that boy, cause that same place where him test is where he slept. I issue eternal rest, sign up and be a subscriber. The price of life got so high that I must make sure I stay higher. Stay with the perp out of Pizzo, smacking these geekers' needles. They running the rock just like I play quarterback for the Eagles. Randall Donovan and Michael. Before I picked up this mic, I was hitting mixed with some loss in the dirt with plenty disciples. I'm gang bang affiliated, federal investigated, self-educated. All my co-conspirators catching cases. I dropped straight out of college and I majored in home invasion. Believe I got the ball to clear up all of my altercation. Leave faces with alterations, the closed casket console. Trying to make $1 million, fuck $1 million downloads. But if that equal the same, it's slice that up and give me my change. I made a lane up in this game, so niggas gon' remember the name Gangsta Gibbs. So two bitches cooking in the crib, ho. Still push a bucket, but I ride it like a Benz, ho. Trying to find a bridge, hold the slang and rap some slang and wait. Said to Fred, the new age Brad, bitch, call me Babyface Killer. Нам сказали, ждете бест. Так что мы прошли во второй этап. С колбаской. Куба. На две камеры приходится работать теперь. Я понимаю. А кому сейчас легко? Мне вот пришлось намордников все одевать. Собаки без намордников, а хозяева с намордниками. Все, пойдем отдыхать в клетку. Куба молодец, хорошо все сделала, показала себя. Так что уже первая удача есть. Погнали дальше. Движений. И будем еще.